Я бы хотел знать, чем вы будете заниматься, когда уйдете из бокса. Мне кажется, он слегка киморнул, пока ты задал вопрос. Я постараюсь его разбудить. Я буду спать, вот чем я займусь. Это все, что он хочет делать, когда уйдет. Когда я уйду из бокса, я действительно не знаю, что сказать сейчас, ибо это может заставить вас подумать, что жизнь коротка. Давайте скажем, что вам 30 лет. Если вам 30 лет, то вы знаете не больше 7-летнего, и я докажу вам это. Для начала вычтем 7-8 часов, которые вы спали каждый день на протяжении 30 лет. С момента вашего рождения и до утра в 30 лет вы были без сознания примерно 8 лет. Когда вам 30 лет, вы спали примерно 8 лет. Окей. Как много времени вы потратили на дорогу за эти 30 лет? Из дома на телестанцию, домой, в другую страну, в другой город, в школу, в церковь. Вы потратили 2 года своей жизни просто на дорогу туда-обратно. То есть 8 лет сна, 2 года дороги, а всего у нас 30 лет в распоряжении. Сколько времени мы тратим на школу в Америке с 1 по 12 класс? Фактически 6 часов в день? Да, 6 часов в день на протяжении 12 лет вы сидите в классе. То есть 3 года. Окей. 2 года дороги, 8 лет сна, 3 года школы. Сколько кино вы смотрели? Сколько рестлинг-матчей? Сколько вы потратили на развлечения? Сколько кинолент, театров, бейсбольных игр? Примерно 2 года развлечений. То есть к тому моменту, когда... Вы все тут понимаете, что я говорю чистую правду. То есть к тому моменту, когда вы сделали несколько детей, к тому моменту, когда вы оплатили ипотеку по дому, вам уже 60 лет. Так что жизнь по-настоящему коротка. То есть, учитывая вашу дорогу, весь ваш сон, и вашу школу, и все ваши развлечения, вы, скорее всего, полжизни ничего не делали. О чем я? Мне 35 лет. Через 30 мне будет 65. Мы уже ничем особо не управляем. Мы вообще уже особо ничего не можем в 65. Ваша же жена вам об этом скажет. То есть, о чем я? Когда тебе 65, тебе особо нечего делать. Вы знаете, чем я буду заниматься следующие 30 лет? Мне придется спать 9 лет. У меня не будет 30 лет бодрствования. Мне придется провести разъездах по Америке, скажем, по 6-7 миль в день. Вся моя дорога обойдется мне примерно в 4 года в течение следующих 30 лет. То есть 9 лет сна, телевидение, кино и другое дадут примерно 3 года развлечений. И получается, из 30 лет у меня есть примерно 16 лет на мои дела. Так каждый из нас может разбить свои жизни по частям. Что я буду делать в эти 16 лет? Что лучше я могу сделать? Быть готовым встретить Господа. Имея особняк, свой бизнес, обучая боксу, это не приблизит меня к раю. Как много людей здесь верят в высшие силы, верят в Бога. Как много здесь верят, что существует сила, которая создала Солнце, Луну и звезды. Как много людей здесь верят, что все это не появилось само по себе. Кто-то создал все это. Кто верит, что Бога нет. Окей. То есть верит, что все это сделал не Бог. Что ты скажешь, если я покажу тебе этот стакан и скажу, что никто не сделал его? Он сам сделал себя. Ты поверишь в это? Ты поверишь в то, что я сказал сейчас, что эта вещь сделала себя сама? Нет. Ты тоже не веришь, так? Нет, я просто хочу тебе объяснить, что есть те, кто сомневается. Она не поверит. Что если я скажу, что эта телестанция материализовалась из ничего? Ни один человек не приложил руку. Ты скажешь, что я, скорее всего, свихнулся. Так что, если этот стакан не мог сделать сам себе, если я скажу, что одежда, которая на тебе, сама себя сшила, никто не делал ее, она сама себя создала, ты не поверишь. Но если твоя одежда не сделала себя сама, этот стакан не сделал себя сам, это здание не сделало себя само, то как Луна там оказалась? Как звезды, Юпитер, Нептун, Марс и Солнце? Как природа? Как, если не кто-то мудрый придумал и создал это? Так что я верю, что нас будут судить. Например, человек, как Гитлер, который убивал всех евреев, должен выйти сухим из воды. Кто-то накажет его. Если не сейчас, то после смерти. Так что, чем я займусь, когда уйду из бокса?
Я буду готовить себя ко встрече с Богом, потому что мой самолет может разбиться. Разве в этой стране иногда в катастрофах не разбиваются самолеты? Разве люди не умирают каждый день? Очень страшно осознавать тот факт, что я могу попасть в ад, гореть там в абсолютной вечности. Так что же я сделал? Я сделал такое отступление, чтобы объяснить свой ответ. Ты спросил меня вопрос, на который я не могу ответить просто так. Когда я уйду из бокса, я буду делать все возможное, чтобы помогать людям. Вот почему я здесь с Джонни Уолкером. Это человек, который проехал через всю Америку с толпой пацанов, которым нужно было немного денег, и кто-то вызвал меня помочь им. Бог наблюдает за мной. Бог не хвалит меня за то, что я побил Джо Фрейзера. Богу нет дела до моих терок с Джо Фрейзером. Богу нет дела до богатства какой-то нации. Богу интересно, как мы относимся друг к другу, помогаем ли мы друг другу. Так что я посвятил свою жизнь тому, чтобы использовать свое имя в общественной благотворительности, помогать людям, объединять людей. Люди бомбят друг друга из-за религиозных убеждений. Нам нужен кто-то в этом мире, кто поможет нам жить в согласии. Так что, когда я умру, если рай существует, то я хочу его увидеть. Потому что как долго мы живем? 80 лет? Наши шансы разнятся. Кто-то из вас умрет через 20 лет, кто-то умрет через 50, кто-то через 30, а кто-то через 6 или 7 лет. Мы все скоро умрем, так что, допустим, нам отпущено 125 лет, которые мы не проживем, так? Допустим, что мы проживем 250 лет, и будем заниматься сексом 145 из них. Мы в любом случае умрем, в конце концов. Так что у нас примерно по 80 лет на Земле. Это испытание, чтобы посмотреть, на что мы потратим наши годы во имя добра. Это не настоящая жизнь сейчас. Настоящий ты находишься внутри. Твое тело стареет. Кто-то сейчас смотрит в зеркало и видит, что у него нет зубов, волосы выпадают. Твое тело устает. Но твоя душа и дух никогда не устанут. Это то, что живет вечно. Так что твое тело просто носит твой дух и душу. Так что Бог испытывает нас, как мы относимся друг к другу, как мы живем, дабы увидеть, будет ли наш настоящий дом в раю. Так что сейчас весь этот материальный мир продлится не так долго. Это здание будет стоять, когда его строители уже уйдут из этого мира. Было много королей и королев в Англии, и все они мертвы. После смерти нынешней придет следующий. Так что мы не останемся здесь. Мы временные владельцы, нам ничего не принадлежит. Даже ваши дети не принадлежат вам. Думаете, я вру? Ваша жена вам не принадлежит. Ты умрешь, а годом позже, допустим, вернешься и ляжешь в свою кровать. И увидишь ли ты жену рядом? Твоя жена тебе не принадлежит. Я развелся со своей женой, возможно, вы читали об этом. 4 моих детей называют другого мужика папой теперь. Они не видят меня больше. Ты не хозяин своим детям. Ты не хозяин своей семье. Так о чем я говорю? Самая важная вещь в жизни — это то, что произойдет с тобой после смерти. Попадешь ли ты в рай или в ад, и это вечность. Какова продолжительность вечности? Просто представьте. Возьмите пустыню Сахару. Там много песка в этой пустыне, так? И теперь представьте, что одна песчинка — это 1000 лет, и ты будешь гореть в аду, когда умрешь. Попадешь в ад, и ты будешь гореть там вечность, без конца. Как долго это? Попробуйте предположить, как долго это будет. Возьмите пустыню Сахару, и я скажу вам, что вам нужно подождать 1000 лет. И после каждой 1000 лет вам нужно выкинуть одну песчинку до тех пор, пока песок не закончится. Окей, подождали 1000 лет, подняли одну песчинку, подождали еще 1000 лет перед тем, как поднять следующую песчинку, и поднимайте их, пока не останется песка в пустыне. Представляете, сколько это? То есть, Америке только 200 лет от роду. Нам еще 800 лет до 1000. Так что это вселяет страх меня подумать о том, что я умру в один день и попаду в ад. Я могу разбиться на самолете, я все время в разъездах. Попаду в ад, и Бог будет судить мою душу. Я могу убивать людей, могу грабить. Власти могут не поймать меня. ФБР, Скотланд-Ярд могут не поймать меня. Но когда я умру, кто-то наблюдает за мной, ведет мое личное дело, и я не смогу скрыться. Я буду гореть в аду вечно, или я попаду в рай. Так что же я буду делать в эти 16 лет, которые у меня есть? Готовить себя ко встрече с Господом и попасть в лучшее место. Это имеет смысл? Спасибо. Переведено и озвучено специально для MMAboxing.ru.